Третий. 3-4. Маскарад. Маскарад. Четвертый. Пятый. Ой, там упало. Что там упало? Что там упало? Небо падает. Анва. Вот это горит. Махните кто-нибудь, махните. Я не перепрыгну. Красиво. Так, Мария, иди сюда. Там вода зашевелилась. Это наш отряд. Это я снимаю. Турецкая баня. Здесь просто просыпаешься. Что-то и правда жарко стало. Данил, прыгай, ты первый. Вот там поезд едет. Данил, снимай пояс. А что было? Данил, снимай пояс. Не надо. Снимай пояс. Не надо. И вообще нету. Загадываем одно желание. Тихо. Данил, не подвинчивай. Спасибо нашим поварам. Спасибо! Спасибо, дорогой Бог, за это. Спасибо нашему директору. Спасибо. Спасибо. Спасибо инспектору. Спасибо нашим организаторам. Спасибо нашим воспитателям. Спасибо Давай, доставай мне стол. Спасибо нашим психологам. Спасибо за удобное сидение. Черт и мясо. Передадим привет новой смене. Синее море, это бураны, журавль черная, синие страны,
Часто бывает. Там трава загорелась. Ой, там трава загорелась. Там трава. Андрей, вон, видишь, там горит. Да, там упало все, там еще... Там трава горит, фу. Горел пожар. Ты сейчас загоришь еще. Данил, прыгай, спасайся. Данил, давай как звездочку, давай там. Подвигом славы. Данил, прыгай. Слушай. Там, кажется, Данил, Когда все давай прыгай. Вот и все. Вот закончилась смена. До свидания, друзья. До новых встреч. ох, жалко, кончилась Данил, смена. прыгай. Прыгай, давай. Камера горячая. Ой, у меня пол все горячее. Все, можно там идти на вечеринку собираться? Данил, акуй горячий горит. Не говори такое. Катя, ну-ка давай беги. Там какой-то парус. Да, возьмет у меня. Уйди! Артем, уйди, Меня не фоткать. Сегодня дискотека здесь. Я тебя не сфотала, кстати. Давай снимай. Зайди. Да уйди. Данила тепленькая пошла. А ты их жарить будешь? Ты мою баню спалишь, давай мне мороженое.
все, конец.